Животный мир Ставропольского края очень разнообразен. Некоторые животные занесены в Красную книгу. Хомяк Радде, степной хорь, кавказская европейская норка, пеструшка степная. Также на территории края можно встретить тушканчика, ушастого ежа, ласку, волка, лисицу, дикого кабана, камышовую кошку и других животных. Мы расскажем о некоторых из них. Дикие кабаны водятся в ставропольских лесах, но по возможности стараются избегать встречи с человеком. Грозные жители леса являются объектом охоты, поэтому численность животных с каждым годом сокращается. Несмотря на большой вес, дикие животные хорошо плавают, а еще они способны подкопать дерево так, что оно может рухнуть. Питание кабанов – корневища, клубни растений, желуди, фрукты, дождевые черви. Волки – самые опасные животные, обитающие в Ставропольском крае. Матерый волк может весить около 90 килограммов. Масса зверя и коллективный способ нападения позволяют атаковать крупных парнокопытных. Не остается без внимания мелкая живность, даже мыши и лягушки. Маленькие забавные зверьки-тушканчики встречаются в нашем крае в больших количествах. Их можно заметить в лесостепных и пустынных зонах. Они быстро передвигаются, прыгая на задних лапках. Безобидные создания способны развивать скорость до 50 км в час. Тушканчики – всеядные существа. В их рацион входит как растительная, так и животная пища. Луковицы, корни, травы, насекомые. Животный мир Ставропольского края богат и своими особенными котами – камышовыми. Эти животные стараются избегать открытых местностей, предпочитают держаться зарослей, колючих кустарников, камышей и осоки. Их излюбленной пищей являются мелкие грызуны, птицы и небольшие пресмыкающиеся. Степной хорь в начале 20 века встречался на Ставрополье повсеместно. Потом его численность стала сокращаться. В настоящее время обитает в приманочских степях Ставропольского края. Поселяется в норах сусликов, тушканчиков, хомяков и других грызунов. Питается исключительно животной пищей, занесен в Красную книгу. Симпатичный маленький зверек, ушастый еж, топчет земли Ставрополья со дня существования всего своего рода. Встретить его можно преимущественно на степных и полупустынных пастбищах. Как известно, ежи относятся к классу насекомоядных животных, значит, питаются муравьями, жуками, червяками. Для своих размеров эти обаятельные животные довольно энергичны и быстро перемещаются, уходя от своего жилища на несколько километров в поисках пищи, занесены в Красную книгу. Ласка предпочитает обитать в полях, садах или среди камней. Это маленькое смелое животное известно своими дерзкими грабежами. В длину ласка достигает до 18 сантиметров. Охотится круглые сутки, прекрасно плавает и лазает по деревьям. Ласка при встрече с человеком не пугается, но если к ней приблизиться, то она, не задумываясь, бросится в атаку. Милых рыжих созданий часто видят на беспутских полянах в окрестностях Ставрополя. Лиса – превосходный охотник, в этом ей помогают обоняние и тонкий слух. Считает, что она охотится в основном на зайцев. Это не совсем так. Лисице трудно догнать зайца, а вот мышей она ловит очень проворно. Этим лисы приносят большую пользу, а летом они питаются насекомыми, с удовольствием ловят рыбу, выкапывают дождевых червей. Змеиное население Ставрополья довольно разнообразно. В крае водятся и ядовитые, и безвредные, и водные, и сухопутные змеи. Встретить их можно где угодно.
от городских газонов и водоемов до склонов гор. Гадюку обыкновенную можно узнать по плоской голове, которая отличается по размеру от толщины туловища. Для большинства особей характерно наличие вдоль хребта зигзагообразного рисунка. Чаще всего результатом укуса змеи становится головокружение, судорожное состояние и потеря сознания. Гадюки обыкновенные обитают в прохладных местах, а также населяют горные рельефы, поэтому шанс встретить ее в населенных пунктах нашего края невелик. Из крупных млекопитающих животных в Ставропольском крае встречаются медведи и лоси. Они обитают в горах близ Кисловодска. В лесных массивах ряда районов встречаются косули. Многочисленны в крае суслики и хомяки. На территории государственных природных заказников Стрижамент и Русский лес обитают пятнистые олени. Вот как богата и разнообразна природа Ставропольского края.